Цього року музична школа святкує ювілей. З цього приводу журналісти Еман та водночас учні цієї школи вирішили зробити подарунок. Ми поспілкувалися з учнями, вчителями та адміністрацією. Та дізналися, чому всі її так люблять. Музична школа моє улюблене місце. Тут я поринаю у музичну казку. Тут можна викласти свої таланти наповну. Та не думати про обмеження. Тільки тут приходять неймовірні думки, які надихають усіх навчатися і створювати геніальні ідеї. До речі, так думаю, не тільки я. Скажи, будь ласка, з чим у тебе асоціюється музична школа? Заповнив посиділки в коридорі, коли я теж приходив перед спеціальністю і старався тихо розігруватися для свого уроку. Но иногда учителя, учителям это не нравилось, некоторым они попросили меня уходить. Но я этого не делал, потому что очень сильно любил музыку. И не мог просто там прийти на специальность, не разыгравшись, там с холодными руками, вообще там с забытыми нотами. Музыкальная школа у меня ассоциируется с многими моментами в моей жизни. Один из этих моментов — это когда я приходила по субботам, чтобы репетировать свои произведения к АДМ-концерту или к зачету. И я репетировать могла так по два, по три часа, сидя за фортепиано, не вставая, пока у меня не начнет получаться намного лучше. Музыкальная школа для меня — это все, это мой стиль жизни, это все, что я делаю. То есть я даже не представляю жизнь без музыки. Музыка — это откровение более высокое, чем мудрость. Ромен Ролан Музыка — это моя жизнь, и моя жизнь — это музыка. Так сказала Вольфганг Амадей Моцарт. Одним словом, о музыке можно говорить вечно. Музыка — это то, что окружает меня постоянно, каждый день в любых э, разновидностях э, она в моей жизни присутствует. Я иду по музыке, постоянно включаю наушники, музыку слушаю. На тренировку прихожу, мы под музыку танцуем. Домой прихожу, тоже включаю музыку. То есть без нее я своей жизни не представляю. А все это началось еще с самого раннего детства, когда мы с мамой просто проходили мимо музыкальной школы. Я даже не знала, что это за здание. Я спрашивала у мамы, она говорила, это музыкальная школа. Вот, я хотела очень в ней учиться. И постоянно спрашивала мамы, а когда мы туда пойдем? И вот, наконец-то, в 7 лет я туда поступила, я училась на фортепианном отделении. Я всегда думаю о музыке, всегда напеваю какие-то знакомые песни, всегда, когда хожу со школы домой или из дому в музыкальную школу, я в наушниках слушаю музыку, мою любимую. Я часто занимаюсь в дома музыкой, особенно ночью, особенно ночью, когда уже все родители легли спать. то есть ну, я как бы занимаюсь чуть потише, но все равно слышно и мама или папа может могут зайти в мою комнату и сказать ложись спать хватит уже заниматься надо было утром что ты делаешь почему-то самые яркие мысли приходят только ночью. Когда ты уже ни про что не думаешь, у тебя остается только свободное время. Чего накалывают обожание кинуть в музычную школу, и как ты его подала? Несомненно, это желание было в классе в первом, оно возникло и до четвертого оно тянулось. Как-то мама мне сказала, что дает дала мне право выбора, то есть и сказала, что я могу сам решать бросить или не бросить. Но что-то я забоялся, и не зря. Не зря. В классе в пятом я как осознание пришло, что музыка это мое дело. И эти два года, 5-6 классы, я работал очень много. И, правда, для себя понял, что музыка меня никогда в жизни не оставит. И такое часто бывает у всех детей, которые там учатся. То есть это безусловно. Но, но это всего лишь минутная слабость, потому что если бы человек не хотел заниматься музыкой, он бы с самого начала не пошел бы туда. Музична школа принесла мені не тільки бурю емоції, але й нескінченний досвід. Я гадаю, що саме тому багато випускників, закінчивши школу, повертаються сюди знов. Ви з самого початку хотіли пов'язати своє життя з музикою чи бажання пройшло в роки навчання? Я пам'ятаю той момент, коли встроїлася ця школа. І ми з подружками гуляли, ходили, смотрели. И когда она открылась, мы просто смотрели на этих учащихся и на преподавателей, как на каких-то богов, на небожителей просто. Потому что мы ходили, восхищались, прислушивались к звукам музыки. Вот. Поэтому со временем так получилось, когда я училась в первой школе, пришла моя учительница, сыграла, спела, мне очень понравилось. И я решила тоже сюда пойти на инструмент бандура контакт с детьми очень хороший, с родителями тоже. И также продолжаю восхищаться школой, коллективом и теми, кто рядом со мной. Я училась очень хорошего преподавателя, директора нашей школы, такие Михайловны Бородиной. И, и с самого начала я не знала, буду ли я музыкантом или нет. Нет, это пришло уже в процессе. И я считаю, что она привела мне огромную любовь к музыке и желание вот не расставаться с ней всю жизнь. Ну, еще это, этот момент произошел, когда я закончила музыкальную школу, но еще обучалась в общеобразовательной школе. И тогда я поняла, что мне без музыки очень сложно и не хватает чего-то в жизни. И начала родителям говорить о том, что я хочу учиться в музыкальном училище. Они, конечно, были очень против, особенно папа, он инженер, геодезист который строил много в нашем городе, вот, он, конечно, хотел, чтобы я пошла учиться в институт, потому что я в школе училась ну, практически отлично. Вот, и <соспитут> директор школы тоже не отдавал мне документы. <соспитут> вот. Но так вот, все-таки, вопреки всему, я потихоньку начала готовиться и поступила в музыкальное училище. Изначально я не планировала стать педагогом, так как у нас семья медиков. И дедушки, и бабушки, и дяди, и мама, и папа. И я решила попробовать поступить, но я была уверена, что я не поступлю в музыкальное училище. А так вышло, что с первого раза я в него поступила, хоть был и большой конкурс. В музыкальной школе я не любила больше всего предмет сольфеджио. Это был самый страшный предмет в моей жизни — и так получилось, что этот предмет я веду на данный момент, и он оказался самым любимым в моей жизни. С детства мне очень нравилась игра в роли преподавателя. Я сажала куклу за инструмент и входила в роль преподавателя. Начинала играть пьеску, показывать, потом э, якобы ученица, да, представленная мною, повторяла. Потом опять я начинала играть, показывать, как правильно играется. И таким образом я ну, учила домашнее задание, которое мне задавала учительница. Конечно, работая за инструментом по несколько часов, да, это очень сложно, и очень многим детям это не нравится. Но мне нравились мои занятия, и я с удовольствием просто учила, выучивала эти пьески, которые мне задавала учительница. И вот эта вот игра, когда я уже стала преподавателем, я поняла, что Боже, как быстро пробежало время и как моя мечта, она быстро реализовалась. В моем случае осознание пришло уже в процессе обучения, потому что у меня в музыкальной школе училась старшая сестра, и родители подумали, если стоит инструмент в квартире, то не будет же он пропадать. Давайте отдадим и младшую, чтобы зря не стоял. А уже в процессе обучения там средние какие-то классы музыкальной школы, я уже поняла, что мне нравится это занятие и в дальнейшем связала свою профессию. Чи змінилася ваша думка про музычную школу, когда вы стали по той бік навчання? Когда я была ребенком, мне казалось, что работать в музыкальной школе это так красиво. У нас такие красивые учителя, они так красиво играют, они все время на сцене, они такие добрые, они такие всегда при макияже, всегда при прическах. И мне казалось, что это самая лучшая работа на свете. Я даже не представить себе не могла, насколько это тяжелый труд. Это правда. Когда я видела, как они играют, мне, конечно, очень хотелось быть похожей на них. И я не столько там хотела преподавать, именно преподавать, а сколько играть. Вот это меня очень привлекало. Конечно, когда я встала с другой стороны, я поняла, что это безумно тяжело. Все дети разные. И для меня самое сложное было понять и настроиться на то, что дети не всегда понимают с первого раза. Что нужно объяснить и 5, и 10, и 15, и они просто забывают. Потом я стала ловить себя на мысли, что когда мне объясняют уже даже взрослому человеку, мне что-то рассказывают, а я выключаюсь, и где-то там на второй раз я только начинаю что-то понимать и думаю, боже мой, а как же дети? Они что-то тоже не сразу все это. И вот, вот, вот это очень сложно. То есть красивость вот эта вся. И такая эстетика, это все внешнее, это все очень нравится. Но какой за этим стоит труд, вы себе даже представить не можете, это очень тяжело. И учить, и играть, и воспитывать, самое главное. Мы же не столько учим, сколько пытаемся приучить детей к хорошей музыке, чтобы они разбирались, чтобы у них был вкус. Так как моя мама работала в музыкальной школе, в принципе, по большому счету, я как бы имею представление, что такое преподаватель и что это не легкий труд, это тяжелый труд. Потому что я как бы за ней наблюдала, и это все видела, вот, училась я в школе, но преподавателем как бы сама я оставать не хотела. Ну, так как получилось, что мне все-таки это Ближче до 9 класу дуже мені все сподобалось, якби я училась і вирішила вступити в музичне училище і пошла в музичне училище, закінчила і тоже стала преподавателем, о чому сейчас на даний момент вообще не жалею. Поряд зі мною зараз учениця музичної школи Катерина Хоролець. В минулому році вона вже закінчила музичну школу, але знову пішла вже на іншу спеціальність. Чому? Тому що мені вдома дуже скучно, я тут провела 9 років, тому я вважаю, що в музичній школі я повинна вчитися до тих пір, поки не покину енергодар та не поїду вчитися у інше місце. Привітайте, будь ласка, музичну школу та її педагогів з юбилеєм. Вітаю свою улюблену музичну школу з її 45-річчям. Та бажаю її нових інструментів. о матеріалів, материалов, э, ремонту, та гарного настрою. Что ты хочешь пожелать музыкальной школе и ее працівникам? Я хочу пожелать музыкальной школе много ярких моментов, музыкальных достижений, хороших учеников и чтобы она всегда открывала двери для новых учеников, которые хотят заниматься музыкой. Хотелось бы поздравить мою любимую музыкальную школу с юбилеем, пожелать процветания очень хороших и гениальных учеников, чтобы на классе композиции были юные композиторы, на классе фортепиано были юные гении Моцарты, Бетховны, Бахи. Я хочу пожелать музыкальной школе творческих успехов, новых учеников. Нових творческих, також заінтересованих учнів з днем рождения! З днем рождения! улюблена школа це єдине місце, в яке ми поринаємо музику з головою, а це саме найкраще та найсвітліше почуття.